Добрый трубочист, злая фея, горцующие жеребцы, снегурочки, наездницы и, конечно, Дед Мороз с подарками. В такое необычное новогоднее приключение окунулись маленькие зрители. Да и среди актеров было немало мальчишек и девчонок. У нас изначально конный театр, и мы без них никуда. Все, чем мы занимаемся, связано с лошадьми, с этими животными, потому что это, в первую очередь, работа с детьми. Они становятся ответственными. Спектакль мы этот готовили довольно долго, 2 месяца. Вот. Ну и, конечно, в первую очередь это представление было для детей из малоимущих семей и для детей из детских домов. Неспроста одними из главных гостей праздника стали дети с ограниченными возможностями и их родители. Общение с лошадьми благотворно влияет на эмоциональное и физическое состояние инвалидов. А для родителей это просто как глоток свежего воздуха. Для деток, у которых заболевания опорно-двигательного аппарата, у которых ДЦП, аутизм, это, конечно, очень важно. И общение с лошадью, это, конечно, вызывает и физическую, конечно же, активность, и психоэмоциональную. К слову, терапевтическую порцию лошадиной любви мог получить каждый участник праздника. Так что по завершении сказочного представления юные зрители примерили на себя роль наездников. Анастасия Малышева, Ксения Демченко, Максим Соловьев. Служба новостей.